предыдущем примере у нас были повторяющиеся блоки. Теперь посмотрим, как можно улучшить и сделать более читаемый код с помощью циклов. Для этого у нас 3 раза повторялся кашель. Теперь вместо этого мы поставим блок «Повторить». Здесь поставим цифру 3, повторить 3 раза. И возьмем один из блоков. Эти блоки можно удалить. И посмотрим, что получилось. 1, 2 и 3. Вот так можно улучшить код с помощью циклов. И не писать по нескольку раз одно и то же.